Это внешний БСД фандом, расскажем, что да как. У Феди комплекс бога, а Цуны тикарю мудак. Предатель Анга бабы снова рушат его. Давай же, новичок, повторяй за мной. Мы внешний БСД фандом, и чует здесь алкаш, которого засосы да зайкун закрыл в бинтах. Шути, развлекайся, фандом засирай, ведь БСД комедия и розовый рай.